Он увидел камеру, да, или что забивается? Я ж продавай, видите, колжу. Не понятно. Михаил Боярский, выступал полно городском садик. Остановился он в этой гостинице. И когда уже шел контент, он говорит, утром встаю, вышел на балкон, у меня такой шикарный номер. Я представляю, здесь какой был шикарный С видом на Дунай. Да С видом на Дунай. Вот с тех пор я помню, что это Дунай. В советское время, это какой год-то был? 86, -й, 7, -й, 8, восьмой, где-то В то время, там. тогда она уже немножко проходила заплетение, но это была одна из самых лучших гостиниц. Предполагалось как туристический комплекс. Здесь не просто так было, а туристы сюда и так далее. Здесь много было. Здесь спорт был очень развит сильно. В то, то время здесь грибная база, в этом дали. Так, а, а сейчас туристы есть вообще в террасе? Ну, много? Как бы есть, но все это уже по сравнению с тем, что было. Mm -hmm. Это вот... Крохи. Крохи остались. Это какие-то кружки, там, где, в которых участвуют дети там, и так далее. Ну, открывается там стены скалолазания, ну, по программам, про он, вон, гранты. Это из Молдовы приезжают туристы или откуда? Ну, то есть... ну как бы, как про туристов это сложно сейчас сказать, чтобы сюда ехали. У нас нету, что вот таком показать, чтобы, чтобы оно было. То, что было, то оно уже приходит в такое запустение, что... А 300 uh -huh. там крепость, где Суворов организовывал, там осталось погребной один ой, погреб uh -huh. э, пороховой. Остался бал только Суворовский и так далее. В террасу э, какие-то вот эти места не просто, напросто из-за недостатка средств. Ну, есть музей. То же самое выживает, выживает. Тяжело вообще выехать из предыстроя в плане туризм, ну, туризмом заниматься. Мне нормально сейчас, я у меня гражданство Молдовы, у меня биометрический паспорт, я по Европе могу. Вот мы ездили сейчас. Хоть бы даже вот в ноябре был в Эстонии, я ни не визу, ничего не делаю. Был в Румынии тогда тоже не визу, ничего не делал. А документы по острове mm -hmm. Черногорской Республики есть? Паспорт? Да, конечно. Есть? Да, то есть да. вам можно yes. и то и то гражданство иметь? Да. На словах шутит говорит президент, что у нас недостаточно, надо было бы, чтобы были бы независимые какие-то СМИ. Но дело в том, что если какие-то появляются так, и так далее, ставят такие условия, что очень сложно им что-то предпринять. И вот как по рекламе здесь практически нету никаких заработков. Чтобы мы могли они быть в каком-то мере, вот так сказать, как бы независимы, хоть какой-то процент на самовыживание зарабатывать себе. Только на гранты можем, А дают гранты. От... И кто может дать гранты? Например? Гранты в основном только за рубежа. в журналиста, например, очень сильно высокая э, самоцензура. Так, да. И... Как бы... И с тех пор, как президент поменялся, ничего не поменялось. Нет, э, стало их хуже, в одних местах хуже, в других лучше. Через дорогу від будинку уряду знаходиться велитенський пам'ятник захисникам Придістрою, які загинули в 1990-му році. 92-му. Тут є навіть е українці. Бачимо їх тут шість. Читаете? Вы живете в Бандерах, я знаю. Читаем, попадающие к нам частенько аргументы и факты в Молдове, комсомолка в Молдове. Вот. А так, конечно, нас интернет. Mm -hmm. Mm -hmm. Какие сайты? Российскую газету, чтобы знать, что в России творится. Украинские каналы смотрим, чтобы знать, что там у вас творится. Идем. А я так правильно. взагалі смотрю, я сама из Винницы, я українка. І... О, да. Я думаю, ну, можу українською говорити, якщо вам так буде легше. Звичайно, я, звичайно. Знаю, да. трошки може вже за 15 років підзабула українську мову, але як пересікаю границю кордон, де Одеська, черга у нас, де Одеський кордон. В мене щось включається, фраза тільки так, раз. І я одразу українською починаю говорити. А у вас який паспорт. У мене прийняла громадянство Молдови, то молдовський паспорт. <реш> <А> <реш> і документ при з є, мабуть. Є, так. Оскільки у нас дві язика, да. то на русском. Можете зняти ще молдавська, українська. Серкас, фаланкас, тровський паспорт. Что он дает, фактически? Yeah. Я знаю, есть yeah, пиво, да? Нет, для... nee, без мать. него просто не строишься на работу. Так? Без Приднестровского mm -hmm. паспорта. Вообще, тяжело mm -hmm. строиться на работу, если mm -hmm. ты не гражданин, не гражданин Приднестровья. Поэтому mm -hmm. приходится брать этот паспорт. І живемо тут і ну що ж бути без паспорта. Якийсь місний документ має бути, який наші внутрішній другий паспорт можемо брати. Тож не візьмеш українські внутрішні, в кого є українське громадянство по Хоча, Хотя ми не молдавські внутрі нам такі дають, зобов'язані брати їх. Газеты, а да. давайте нам все Приднестровское. Это общий терраспольская городская -а -а. газета Днестровская правда. А сколько они стоят? Рубль 50-60 копеек. Это 60 копеек тоже. А давайте нам все, что у вас есть местное, Новый Да, а, а то журнальчик вам дать первым? Ну, ну, это рекламное, да? Ну, здесь все. Там, там штатив, и и Хорошо, давайте, голос. давайте. А -а -а. Да. Там все. А да. с Украины какие газеты? Ну, это развлекательные. Сплит, это, там, секретные расследования, моя семья, детективы, вот в таком плане. Это да. одна единственная на весь мир Молдавская язычная газета на кириллице. Ну это то, что сохранилось с Советского Союза, так да, понимаю, да. да? Как тогда было все. Тогда вся Молдова была на кириллице, весь молдавский язык. Ну, что, ну к словах о нашей газете. Газета называется "Адиверл Я думаю, тут каждый второй, наверное, понимает, молдавский или румынский язык? Да. И это республиканская газета. Учредителем нашей газеты является президент Приднестровской Молдавской Республики в настоящее время. И хочу сказать, что газета уникальная в своем роде, потому что это единственная газета в мире, которая печатается на молдавском языке на кириллической графике. Это вы знаете. Что мы остались одни такие, даже мы, хочу сказать, мы даже этим гордимся, что мы единственные в мире. Вот. — Так а почему вы тогда а, на кириллице? — Ну, потому что у нас законы такие. Мы на кириллические графики. У нас, кстати, три государственных языка. Это молдавский, русский и украинский. — Румынском, но... — Нет, он у нас но он молдавский. На — он, он у нас молдавский язык. А румынским языке у нас и речи не может быть. Угу. Потому что мы молдаване, а не румыны. — Практически все материалы, а, которые выстраивает, Лик ТВ у себя на сайте. Я смотрю. Днестр ТВ иногда интернет-телевидение. И очень редко можно найти какую-то... Не обижайтесь, пожалуйста, журналисты. Очень редко можно найти какую-то такую, на мой взгляд, информацию разносторонне представленную в одном материале. То есть, если это текстовый материал, сразу видно, что это представлено с позиции государственного СМИ, это быстро очень читается и вычисляется. Там, большого ума не нужно. Есть один источник и все. Да, знаете, да, когда и мы и говорим, и что мы интернет-телевидения первое независимое в Педнестрове, сразу же задают вопрос о, о, независимый от кого. Да. Это можно обязательно. Да. Да. Поэтому мы правы о да, том, что быть независимым да, очень сложно. сложно. Мы, конечно, не самые идеальные. Регион. Мы не самая идеальная республика, и мы не самые демократические, скажем так, но в данных условиях я иногда даже думаю, что демократия в чистом ее виде, она бы даже и была вредна для нашей республики, потому что, наверное, все-таки мы еще не, не перестроились, и нам надо сделать так. И вот тогда мы будем и работать, и думать, и что-то делать. Демократия нас несколько расслабляет, и мы ну, там, да, нас ну, это... мечтают о Сталине. Да, э, то, то, э, реально-реально. То есть, э, поскольку... Как было. Да, б, бабушки, поскольку мам, бо, большая часть населения это пенсионеры. И они совершенно искренне ностальгируют по, по Советскому Союзу. И более того, могу вам сказать, что по некоторым позициям ностальгирую я. Да, мы реально, в общем-то, наверное, осколок оставшийся на территории Советского Союза, который... который носта... Ну, и... люди не совсем Советский Союз как-то, а то, что всех была работа. Сейчас да. много у нас безработных, просто-напросто нету работы. Нигде. Нет, Прекратики но Советский закрыты. Союз при его минимальных заработных платах, он давал некоторую уверенность. Стабильность, и некотор... да, более да и некоторую стабильность. Некоторую стабильность, которую сегодня на протяжении 25 сегодня нет и ее не было на протяжении 25 лет. канал каналы? ТНТ. Первый республиканский. Ну, это пока декодер ТСВ. Это э, своя. Это и Украина. Смотрю МТВ, РТР и ТСВ. А какие, может, газеты читаете или интернет-сайты? Газеты я смотрю. Аргументы и факты и конца. Телевидение я смотрю. Телевидение я не смотрю. Я тоже смотрю все в интернете. И новости Приднестровские, и новости России. Я все смотрю в интернете а а какие, сейчас. А как какие сайты, сайты в интернете? Ну, Live News я смотрю, например. Здесь Первый канал, ТСВ Я смотрю. Как вы думаете, вот телевидение, которое Приднестровское, но объективно подает информацию? Я думаю что да. Я думаю что да. А, а на русских телеканалах вы какие программы смотрите? Ну, вот первый РТ, потом и Россия, канал Россия, большинство вот этих.